Друзья, здравствуйте, привет! Сегодня хочу приготовить суп, именно суп, а не уху, да? У меня есть один уже рецепт на канале. Один из вас мне в комментариях написал, что из этого супа еще можно сделать, да, что к нему еще что-то добавить. Давайте попробуем по рецепту одного из вас. Сделаем, повторим и что-то новенькое сотворим, да? Давайте, как всегда, посмотрим, что мне для этого пригодится. Ну и приготовимся вместе. Итак, друзья, ну вот весь минимальный набор у меня, как всегда, да, по минимуму. Лучок, укропчик, пару картошин, килька, те же самые шпроты в томатах, да, они, морковка. И вот новенькое добавляется к тому супу, это пару яиц у меня и чеснок. Так, конечно же, еще соль понадобится. Друзья, еще раз повторюсь, да, я уже как-то говорил, мне писали в комментариях: Сань, граммовочку, пожалуйста. Ну, вы поймите меня, пожалуйста, да, прошу прощения за тавтологию. Блин, ну я думаю, тут видно, да, вот если взять мой кулак, ну вот луковица сравнить. 2 яйца, что мне тут писать в комментариях там, да? Сколько чего, 1 морковка, 3 зубчика чеснока у меня, допустим. Но это же опять, это все из размера на мой казанчик, либо на кастрюлю, у кого как, да. Пару картошин, картошины здоровые, поэтому и пару. Если мелкие, то поменьше. Также и со шпротом, если большой казан, то несколько баночек. У меня маленький казанчик, небольшая баночка, обычная. Морковка точно так же, да. Соль и перец, это, блин, я вообще не знаю, как объяснять, сколько надо соли, сколько перца. Это все по вкусу. Я уже как-то говорил, что моей, допустим, супруге столько, как я себе посолю, для нее это будет уже перебор, а для меня нормально. Поэтому все это добавляется по вкусу. Соль, перец. Это зависит от размера казана либо кастрюли. В общем, вот все ингредиенты. Ну, сейчас соль еще не хватает здесь сейчас, да. В общем, сейчас все быстренько подготовим. Суп за 10 минут, который. Все, поехали. Лук, как вы хотите. Но на суп вообще я предпочитаю сам лично тоже более мелко, когда. Морковочка для удобства. Смотрите, как этот нож, еще раз, да? Блин, я плов сейчас, морковку вообще нарезаю с таким удовольствием. Он просто разъединяет ее напополам, не чувствуя. Теперь на такие пластины можно на терке натереть, конечно же, это никто не запрещает, на терочке натереть, да? Можно на крупной, на мелкой, кому как. Все, сейчас дорежу морковку. Все, морковочку тоже подготовил. Заметьте, да, сначала готовил как бы сухие ингредиенты. Теперь картошечка. Этот суп, в принципе, зависит от того, ну, по скорости, да, насколько быстро сварится у вас картошка. На мелкие кубики. Можно, кстати, к этому супу пшенку добавить. Но это процесс тогда задлится, будет все дольше. И пшенка, в принципе-то, особенно вкуса никакого не дает. Она просто дает сытность. И все, да?
Мелким кубиком нарежем, чтобы быстрее сварилось. Сколько это картошечки? Минут 10 надо будет. Прошу прощения сразу заранее, да, то что голоса за кадром. Соседи отдыхают и грилят сегодня. Все мы поочередно это делаем. В принципе, все, вся подготовочка. Переходим к казану. Все, друзья, разжег костер. Добавляем чуть-чуть маслица растительного. Много не надо, чтобы слишком жирно не было. Даем чуть-чуть нагреться маслу. Масло нагрелось, добавил лучок с морковочкой. Начинаем все обжаривать, зажарочку делать. Знаете, друзья, для пикантности решил добавить чуть-чуть острого перца прямо сейчас в обжарку вместе с маслом, пускай обжаривается, дает аромат, остроту. Все, морковка с луком хорошо обжарилась. Добавляем картошечку сюда. Можно обжарить чуть-чуть, можно этого и не делать. Все, буквально минутку одну. Для ускорения процесса добавляю кипяченую воду. Теперь берем шпрот и добавляем. Томат, конечно, весь отсюда вычерпать надо. Друзья, суп готовится фактически в прямом режиме. Съемка, вернее, идет. Пока суп закипается, подготовим яйца. Надо взбить чуть-чуть. Так, соль не забыть в суп добавить, это еще же не солил. В общем, до однородной массы взбиваем. Все, друзья, суп начинает закипать. Сбавляем на минимум температуру. И вводим сюда яйца. Потихоньку перемешивая все, чтобы они не скомковались. Это такая затирушка получается. Кстати, я также яйца добавляю в этот в щавельный суп. Какой аромат, друзья, все-таки идет. Соль по вкусу не забываем, да? И чеснок сразу же вводим.
Такого рецепта этого супа я еще не пробовал. Мне самому прям реально интересно. Суп фактически готов. Добавляем зелень и все. Все, попробовал картошечку, фактически готово тоже. Весь суп у меня занял 10 минут. Выключаю плиту, даю настояться минут 5. Все, друзья, все готово. Какой аромат, вот реально. Блин, я лошара. Вот с чесноком я не знал, что сюда добавлять. Ну и яйца, смотрите, как в китайских супах. Ну и как в щавельном супе я делаю. Обалденно заходит это для нагущения, да, чтобы загустить суп. Повторю же, можно и пшеночку добавить. Освежить чуть-чуть зеленью. Свежемолотого перчика. Ну что, осталось дело за малым. Попробовать. Блин, ну на вид, на вкус, на запах, вернее, да? Нереально обалденно выглядит и пахнет. Осталось только на вкус проверить. Друзья, блин, яйца реально на вкус никак не влияют. Но то, что добавили сюда чеснок, это абсолютно новые краски. Обалденно. За 10 минут обалденный суп. Настойчиво рекомендую всем попробовать так сделать. Сытно, вкусно, ароматно. Обязательно сделайте. Да, кстати, хотел бы поздравить всех с прошедшими праздниками, с 9 маем, да, всемирного неба над головой. Ну и как всегда, да, будьте здоровы, крепкого аппетита, всех обнял, поднял, покружил, на место поставил. До следующего раза. Пока.